и открываете себя. За то, что мне еще дороже стал каждый миг наедине. За то, что сладкое быть может, опять пульсирует во мне. За то, что с ощущением счастья я просыпаюсь каждый раз. За то, что надо мною властит лишь взгляд прекрасных ваших глаз. Петь вас. И только ждать, когда же случай сведет вдруг нас. Брести по улице уныло и представлять, что здесь, наверное, могли бы вчера гулять. И, может быть, на ней остался ваш след один, и он еще не затерялся, не стер чужим. Я в памяти расставлю наши встречи так, чтоб свободно любоваться ими. Напротив каждой встречи будут свечи гореть, и будет все неповторимо в любой из них, от взглядов и признаний до сладкого безумия желаний. И в долгий час томительной разлуки, когда нежнее и тоньше чувства звуки, я буду упоительно и долго по ним бродить, немея от восторга. И музыка любви, что в сердце льется, мне эхом наслаждения отзовется. О, слово во рту словно дышка, все пройдет, все пройдет, все пройдет. Чувствам тоже нужна передышка, но напрасно пытаюсь достать цепкой памятью след от надежды. Леденящая мозг пустота заполняет меня, как и прежде. Мы идем, даже шутим слегка. Мы беспечны, почти как в начале. Вы не знаете наверняка, что сегодня меня потеряли.